Пришли в Измайловский Кремль. И здесь очень-очень много всего интересного. Вот такое красивое большое пространство. Данюшка вот развлекается опять с аппаратом по деланию монет. Ну что, это монетный аттракцион. А он не работает, сказали. Работает. Нет. Не работает. А вот тут вот, смотри, тут и работает монетка 200 рублей. Он работает. Тут, посмотри, какая пушка, Данюшка. Ух Ух ты, огромная. Мам, а вот это эту вот видели? Написано. Какая она огромная Мама, я пушка. хочу тебе показать. А вот и папа наш. Папа, пойдемте в музей бабки Ёшки. Пошли. Нас ждет бабка Ёшка. Пошли. Данюш, пойдем. Нам сказали идти туда. Вон, пойдем к бабе Еде сходим. Посмотрите, какое здесь волшебство. И елка. А вон, пойдем, там шашлык, что ли? А шашлык жарит, смотрите, кто? Змей Горыныч. Это я понимаю. Красотень какая. Ну что, пошли тут? Пойдем посмотрим. Ой, какой. Поднимаем Данюшку? Дань, горячо, а что это? Это мед, специи для глинтвейна, клубника, апельсин, грейпфрут. Блин, нам мед нельзя. А нам мед нельзя, жалко. Не надо. Данюшка, Ладно, пошли. ну пойдем дальше. Какое-то вкусное варево у Змея Горыныча. Очень интересно. Смотри, какая машинка, Данюшка, впереди нас. Желтая, старая-старая, кладовая ремесел. А тут, кстати, очень много красивого и интересного. Посмотрите. Пойдемте в дом брошенных кукол зайдем. Как раз для Пойдем Данюшки. в кухню, Дань, пойдем. пойдем? Данюнька. Там дом кукол брошенных. Пошли. Данюшка, пошли в дом брошенных кукол. Пошли. Да. Пошли. Детский дом для игрушек. Пошли. Пошли. Это там, где я учусь? Нет, там очень много кукол и все. Заходим. И кладовая ремесел. Что-то там интересно. Пошлите. Заходим. Ты. Заходим. Там... Аккуратно ступенечка, ладошки смотрите. Да, спасибо. Здравствуйте. У нас на втором этаже сегодня работает музей кнута и пряника. Это Состоит хорошо. он из 3 частей. Дом брошенных кукол и забытых игрушек, где представлена коллекция кукол авторских и советских времен. Затем вам нужно найти потайную дверь и через нее попасть в комнату наказаний и непослушаний, где Ой, гид это проведет Данюше экскурсию и расскажет, как в средние века Наказывали деток. Да, Вы готовы? Все, мы готовы. Пошлите. Мы поднимаемся в Аккуратно дом только. брошенных кукол. Здесь опять сказка, Дань, потрясающе, да? По таким ступенечкам. Идем по круговой лестнице, попадем в сказку. Возьмите ух. Ух ты. Вот эти куклы забытые, потеряны. Их нашли. Идем в музей страхов. Смотрите, какие ужасы. Да, пошли. На стенах. Будешь хулиганить, вот сюда тебе засунем. Заходи. Здрасте. Здравствуйте. Не испугается маленький ребенок? Взрослые иногда пытаются Давай, одеться. пойдем. Да? Давай. Ну и хорошо, пойдем. О, какая в комнате страха, жесть. И Данька с папой поперлись по этому лабиринту. Вот такие куклы страха. Даня, Да пошли, не бойся. пойдем, папа боится. Да, иди сюда. Давай я тебя на руки возьму. О, одни паутины. Паутины. Что ты, блядь? Настоящие, все прям. Данюш, смотри, какая баба-яга. Это ее дом. Вот она. А ты смотри, дверцу открывай. Давай, Ларчик, хоп. А там кто? Бабка Ёшка. Ты глянь. Ух ты. И все самое главное, Пошли. паутине покрыто. Здравствуйте, билетик мне отдайте. Баба-яга, это ты? Я, билетик можно, кстати, забрать, забыл совсем. Вот, раз и два. Ну, ладно. Кощей бессмертный, Дань, посмотри какой. Здравствуйте, Вон моя баба. ягодинушка. Ой, Боишься? А вон, смотри,
А вот Кикимора жили в соседних подъездах. Она у нас, кстати, МГУ закончила. Печку, мам, давай. Мордовский государственный университет, Саранский который. Молодец. Вся деревня ей гордится. Вот какая. Кикимора. Умная, умная. Даня. Куда ты в печку? Смотри, куда ты в печку полез? Сейчас тебе баба Ёшка и сварит тебе, как жихарку. На лопату посадит. Что это сразу варить? Знаете ли, печка вещь такая универсальная, это можно и тушить, и жарить. И жарить, и дед жарить на лопату. И мыться. Кстати. Теперь баба Ёшка расскажет. Это кольчуга. Да. Вот раньше добрые молодцы и воины одевали кольчугу. И их невозможно было мечом порезать. Куда носа? Она тяжелая кольчуга. Иди поговори с бабкой Ёшкой. Нет, смотрите, я могу даже пальцем. Посмотри, какая шкура медведя. Где? Сказки сказывают. Смотри, какой медведь, да. Куда пошел? Убежал. Пулей. На колокольню идем? Ничего мы не забыли. Смотри, тут пауки. Да. Там одеваться, смотри. Давай оденемся, а потом на колокольню пойдем. Бабка Ёшка напугала Даниэля. Не стал он с ней дружить. У-у-у. Нагибаемся, папа. Опа! Опа! Паутину-то. Данюш, наверное, Пойдем. надо одеться. А мы сейчас сейчас проверим, на улицу или там. Идем на колокольню. Бабку Ёшку посмотрели. Теперь колокола, Данечка. Мы будем с тобой звонить. Вот они. Давайте позвоним в колокола. Давай. Вон, Дань, звони, звони. Можно очень хорошо играть с ними. Смотри. Давай, посмотрим. Папа, становись, Даня. А вот этот вот. Какая красота. Колокола-то какие красивые. Посмотрите. О, Даня, папа, попробуй еще раз. Красиво как. А давай вот маленьким идем. Давай. Я два большие. Смотри. А папа, играй как в церкви. Красота-то какая. Вот тут весь вид на прекрасный Кремль. Как же здесь красиво. Классно вообще, Данюшка, ты посмотри, какие они красивые, эти колокола. Давай сыграем еще. да. Давай поиграй. Давай, давай. Ты не все разом. Молодец, еще раз. Ты их не все разом, а по очереди. Давай. Давай по очереди. Смотрите. Да. Вот такой мелодию Данюшка сыграл. Красотень. Давай еще раз. Вот где б ты еще поиграл так на колоколах, на колокольне? Пошли, Даня, очень красиво. А вы знаете, куда я сейчас хочу? Папа, пошлите. Нет, так не надо. Мы были в избушке у бабы Ёшки. Залезли на колокольню. Поиграли в прекрасную мелодию. посмотрим. А теперь пошлите дальше. Да. Много еще интересного. давай. нас ждет. Так, тихо, Пошлите. лестница, стой. А Да, я лестница первый очень пойду. крутая. Стой, да я. Дай-ка с папой уже ждут вкусных пряников.
Так, что мы сейчас Мы смотрим? замерзли, Ты смотри, будем... какой красивый пряник. Где? Вон, как Ой, из мультика. классно. Тут их Так. много разных, да? Чего только нет. Всяких сладостей, Так, вкусностей. Мы сейчас что делаем? Берем чайку. Пряник, смотрите, какие. Что ты, чай или какао? Чай. Дайте нам 2 чая. А пряничек будешь какой? Не будешь. Все. Точно? А вот такого не Давай хочешь? Пряничка. Вот, Привет. глянь, как из мультика прям. Классный. Ладно, давай попьем чайку, а не хочешь слушать? Не надо. Ну ладно, пойдем дальше. Если честно, Сейчас ребят, чай мы только возьмем. что были в комнате страха. Мы вынуждены были прервать нашу съемку, потому что Данька безумно испугался. Вон до сих пор глаза вот такие. Страшно было? А? Данюшка, ну что, чай попьем, перегрузимся и дальше пойдем? Как тебе чаек? Вкусненький? Посмотри, как детки катаются. Это раньше такая русская народная карусель. На ярмарках раньше катались детки на таких. Вот оно, дерево желаний, Дань. Ты видел, пап? Смотрите. Видите, какое оно? Все увешано замочками. Причем замочков очень-очень много. Это люди, которые любят друг друга, приходят к этому дереву, вешают замочек и закрывают его. Видишь, сколько замков? Много-много-много разных. Вот они какие. Каких только нет.